дождь. Стой! Зачем ты вышел в мой лес? Говори! Ты кто? Я всемирное зло! Скамейщик! И ты пожалеешь, что пришел в мой лес без моего разрешения! Нет. Нет. Куда деться? О, нет. Никто не смеет пробираться в мой лес без моего разрешения! Ты не исключение, человечек! Что подо мной? Ключи, что ли? О мой бог. Что это за место? Я здесь никогда не был. Поскорее выбраться отсюда. Скорее бы выбраться. Что помнишь, скамейщик меня сюда отправил. Нужно выбираться отсюда, пока он не пришел. Срочно.
дорогу. Наконец-то. Наконец-то. Да. Теперь все наладится. Тут есть дорога. Отлично. Лишь бы никого не встретить. Никаких животных хищных. Боже мой. Что это за лес вообще? Странно. Я здесь никогда не был. А что это за место? Что это за место? Ха. Еще одно место против пожаров. Тут бревна. Ладно, пора выходить на дорогу. Надеюсь, все будет нормально. Я никого не встречу. В этом лесу могут быть и маньяки, и медведи, и все, блядь. Как же я устал. Ходить в этом лесу уже. Похоже, что там выход. Наконец-то. Наконец-то выход. Я нашел его. Наконец-то. Похоже, действительно выход. Я выбрался. Слава Богу. Теперь можно отправиться домой. Надеюсь, это где-нибудь рядом с моим домом, а не в другом месте. Ладно, поищу выход. Либо здесь, либо вон там. Проверю здесь сперва. Я выбрался.